50. Сава, нет, это не может быть. Мы угодили в ловушку. Сава, вот мы и встретились вновь. Я ждал тебя, Тень. У нас с тобой осталось незаконченное дело. Акт 7. Глава 2. Древний. Не страшись, я могу принять любой облик, в том числе такой настоящего Мусану здесь не бывает. Этот день он собирается уничтожить так, ты не поможешь? Перед вами усилить. Там, знаете, немало героев являлось сходиться с ним. От фаги и гордости были полны слова, когда они говорили со мной. Недолго был их час, все они оказываются в своре гончих псов Титана, рвущих родные миры на куски. Пусты были голоса их раз за разом. Пойми же, Тень, ты особен, ты не представляешь, через что он прошел. Если ты поможешь нам, Титан пойдет. Хватит, не желаю ничего знать. Был лишь один особенный, но он и проиграл, он проиграл, как все остальные. Впрочем, это не минувших дней. Ну, погнали. Надо загрузка. Древний. Узри тех, кто был до тебя, героев, что жил в моей памяти. Я покажу тебе. Я сразись с ними, с каждым по правилам и городного мира. И ты поймешь, каких доблестных воинов Титан поставил на колени. Всей схватки ты будешь бить противника только ногами, и защищаться же от его ударов не сможешь. Ногами? Это невозможно. Офигел, лучше бы я... Ты реально офигел? Лучше бы ушел с ногами, я еще не могу защищаться. Кайф. Это легко. Это легко. Ничего не сносит просто. Это какая-то пешка. И он хотел победить Титана? Вот это я никогда в жизни не поверю. То, что он хотел победить Титана. Но я никогда не поверю. Я поставила первое на колени. Только с одним я сражаюсь? На, просто. Да, ты лезешь. Я на этого собака еще энергию просрал. Нет, опыт вообще не дадут. Сайфер, Тень, прием, ты впечатлил наших бойцов, но еще есть желающие посоревноваться с тобой по особым правилам. Один из них ждет тебя в убежище. Ну и там будет, кто знает. Я не буду, короче, играть в дуэль, я буду камеру лес проходить. А вот это там, вы знаете, работаю запись. Ну, короче, вот погнали. Камеру лес, легко. Древень, тебе не начать этот бой, не имея много урона. А у меня что совпадает, погнали. Это у нас голем. Но голем у нас слабак. Если я не ошибаюсь, турнир убежища я должен еще раз пройти 2 раза. Если я не ошибаюсь. Первый раунд со мной, куда ты лезешь? Скажи мне, хули. Там просто 16 игр надо собрать. Просто 16 игр. Это же ультра мало. 16 игр. Ну не просто ультра мало, это 8. Самая маленькая игра. Это там 2 раза больше. Я маленькая просто называю. Не у нас.
канале. Ну, как бы, я тоже, знаете. Я остановлю запись. Ну что, погнали, временами тьма будет окутывать вас в этом бою, и вдобавок ты не будешь знать, насколько здоров твой противник. Это у нас кто? Это у нас Мефисто. Я не знаю, кто это. Я даже не помню, кто это. Будь в темноте. Да, ну особо это понятно. Просто, ну... Перфект, ребята, перфект просто. Ой, Вин. Да, господи. Ну, до 50 уровня мне еще далеко. Ну, уже знаю, что будет реклама, конечно. Я получу. Ну, мне жестче. У меня вилки рыси просто. Они жесткие. Если понимать, то это гарпия сильнее Сёгуна. Это гарпия просто реально сильнее Сёгуна. Да, сильнее Сёгуна получается. Это перфект, ребята, перфект, ребята, получается, да? А нет, это перфект. Ну, перфект будет. Ну, пофиг. А нет, даже не перфект получается. Ну, уже реклама будет, уже понял. Короче, у меня еще... Играешь, ступив на красное поле, враг же твой будет невидим. Невидимка, ёпта, давно не виделись. Как дела, братанчик? Как жить, как деньги? Деньги идут сюда. Да, конечно же идут. Ты же прикольно скатывался. Нет. Ну, так вот, да? Да, перфект, ребята, я не знаю, как я это сделал. Но это легко просто, ты можешь просто это невидимку почитать. Нет. Куда ты лезешь, невидимка? Как всегда, победа. Где-то несколько каток. У меня же будет 48 уровень. Ну, сейчас будет реклама, уже знаешь, что будет делать. Ну, вот. В этом бою ты проиграешь, если простоишь 5 секунд на земле, проиграешь такси, если упадешь. Вот это стоит такой писячий задание еще. Если я буду, ну, голем. Мама-то что? Ну вот, перфект, ребята, я даже не один раз не прыгну. Меня будет внимание.
Просто давай. Говорю уже 5 секунд. Почему перфект тоже, ребят? Ладно, перфект вопрос. Куда ты лезешь? Скажи мне, Коля. Скажи, пожалуйста. Ну, уже знает, что будет. Ну что, погнали? Все, древний. Вот в этом бою победит тот, кто наберет больше очков за удары в голову. Это изи получается. Сейчас победим этого Мефисто, да? Мефисто. Удары в голову, да? Блин. Я просто посрал. Не знаю, просто кто больше даст удар в голову, тот и победил. Посмотрите, посрал. Но она мне и так было не нужна. Пока 2-0. Ой, блин, просто 1500 на Дэнси на... Что так мало? Ну, такая будет, короче, сейчас. Сложно это легко будет. Ну, вот у меня. Снаряжение значит и магия, и метательная, да, все, у меня так, не ниже 47 уровня. Ну, вся моя броня, там магия, метательное оружие, броня, там, ну, броня, говорю, шлем, и мои вилки рыси. Постранили. Это когти рыси, но я просто их очень сильно люблю называть вилками. Это просто кайф. У меня тоже вилки. У нее позорные вилки какие-то. Просто сейчас получить, например, оружие отшельника, мясника, там, силы, уже я могу. Потому что оружие я получил. Зачем мне оружие получить? Я знаю, что у мясника можно несколько ударов делать, но иногда я там махаюсь в минус, и противник дает тебе... Но с этими мечами отчелика можно жестко давать. Может 13 минут идет в лесу. Ну давайте еще немного. Вот погнали. Рикошет. 25% шанс полностью заблокировать урон от метательного оружия. Разветвление шанс 17.5% шанс избежать смертельного урона, восстановить 25% здоровья. Окей, позор. Давай. Подожди. Подожди, там кто-то следует. Короче, смотрите, что за лазерная маска. Ну, 100% покупаем. Ну, это что? Нет, подожди, где мой пистолет? Что пистолет я куплю? Токсичное облако. Давай токсичное облако, да. Вроде все прокачал. А нет. Все, доспех надо прокачать. Ну, как ты руси. Так.
Вот. Знаешь, не готов. Давайте всем пока. Правда, сегодня или завтра. Всем удачи.